Всем привет! Сейчас, в общем, будем собирать пилу. Заправим ее бензином, маслом. Заведем, пройдем первый пуск, посмотрим, как она заведется. Попытаемся что-нибудь распилить. В общем, давайте собирать. Так, распаковывать. Ключи. Так, цепочка. Самопилка. Так, коробку в сторону. Давайте так вот. Раз. Снимаем крышку. Смотрите, приобрел упор, уже его поставил. Вот. Цена его в районе там $1,5–2. В комплекте он, к сожалению, не идет. А вот этот вот пластиковый, ну, как бы сами понимаете, толку от него никакого. Приступаем к установке шины. Так, распаковываю. Вот такая вот шина облегченная. Цепочка. Так, надеваем сразу на шину. Вот так вот. Должно получиться вот так. Теперь переворачиваем пилу. И уже накидываем сначала на звездочку, затем на шпильки. Так, можно немножко подтянуть, чтобы она у нас держалась получше. Все, придерживая шину, надеваем крышку и две гайки. Переворачиваем. И уже будем натягивать цепь саму. Смотрите, цепь натягиваем таким способом, чтобы она у нас здесь не провисала. Вот как сейчас, да, немножко. То есть еще подтягиваем. И чтобы у нас вот так вот в натяг выступало одно звено. Максимум. Еле-еле. И при этом, чтобы она у нас вот так вот легко ключом крутилась. Также не забывайте, что перед тем, как будем фиксировать шину, нужно приподнять носик ее. Вот так вот. И уже потом зажимать сами гайки. Потому что когда мы приподнимем, у нас цепь может немножко просесть. То есть убедитесь, что она у вас достаточно натянута. И уже потом фиксируем шину. Опять же, смотрите, гайки сильно не тянем, потому что здесь у нас пластиковый картер. Можно просто выдрать шпильки. Так. Все затянули. Проверяем саму цепь. Все крутится, все отлично. Так, давайте заправим ее. Абсолютно сухой бак. Будем впервые заводить ее, посмотрим, с какого раза запустится. Так, бензин использую 95-й. Масло Husqvarna, пропорция 1:50. Вот, если будете лить какое-то масло не фирменное, какое-то дешевое, то лейте там 1:25, 1:30, примерно так. Так, по поводу обкатки. Кто-то там считает, что нужно лить в 2 раза больше масла. Я так не думаю. Лью 1:50. Косу штиль 250 FS я обкатал с такими пропорциями, никаких проблем. Единственное требование — это не нагружать ее сильно, то есть не газовать на максимальных оборотах, вот, не обкатывать в холостую ни в коем случае. То есть нужно залить, сейчас вот зальем бензин и так работать в обычном темпе, то есть пилить там не на весь газ, там в полгаза, попилить там минут 15, отдохнуть, попилить, отдохнуть, там первые 3 бака, да. Ну, а после 3 баков там уже смотрите сами, чуть-чуть подольше пилите, там не по 15 минут, там по 25, вот, постепенно, скажем так, повышая нагрузку.
Главное использовать качественный бензин и масло. Также не забывайте, что топливную смесь нельзя хранить больше, чем 2 недели. Потому что как бы там происходят свои, скажем, химические реакции. Там уже от масла ничего не останется. Так, давайте заправим нашу бензопилу. Бачок здесь маленький, где-то грамм 250. Так, раз. Теперь давайте заправим масло. Думаю, хватит. Так, в сторону. Не забывайте, что обкатывать нужно, работая пилой, а не на холостых. Как бытует мнение у нас с прошлых времен, что нужно завести, и пусть она тарабанит. Все, заправили. Перемещаемся на улицу, будем пилить. В общем, ребят, получились у нас вот такие вот чипсики. Вот такие вот опилки хорошие. Как бы. В общем, что могу сказать? Ну, как бы да. Штиль есть штиль. Пилит мягко, вибрации такой нету, как на китайских пилах. С ее кубатурой как бы можно пилить даже, вот смотрите, сантиметров 30 здесь. Как бы. И дерево-то плотное. Но при этом нормально пилит, справляется. Также вот, ребят, лайфхак. У кого такая же пила, не забывайте, вот она отсюда тянет воздух, фильтр. Как видите, мы немного попилили, и уже смотрите, сколько опилок. То есть сюда нужно поставить какую-то сеточку, либо с какой-то китайской пилы поролоновый фильтр, кусочек сюда вырезать и вставить. Тем самым как бы вы продлите срок службы своей техники. Ну а у меня на этом все. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.